тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем хочется проснуться. И утром, расставаясь, обернуться. И помахать рукой, и улыбнуться. И целый день волной ждать вестей. Как много тех, с кем можно просто жить. Пить утром кофе, говорить, спорить. С кем можно ездить отдыхать на море. И как положено, и в радости, и в горе быть рядом, но при этом не любить. Как мало тех, с кем хочется мечтать, смотреть, как облака роятся в небе, писать слова любви на первом снеге и думать лишь об этом человеке, и счастья большего не знать и не желать. Как мало тех, с кем можно помолчать, кто понимает с полуслова, с полувзгляда, кому не жалко год за годом отдавать, и за кого ты сможешь как награду любую боль, любую казнь принять. Вот так и вьется эта канитель, легко встречаются, без боли расстаются. Все потому, что много тех, с кем можно лечь в постель. И мало тех, с кем хочется проснуться. Как много тех, с кем можно лечь в постель. Как мало тех, с кем захочется проснуться. И жизнь плетет нас, словно канитель, сдвигая будто при гадании на блюдце. Мы мечемся, работа, быт, дела. Кто хочет слышать, все же должен слушать. А на бегу заметишь лишь тела. Остановитесь, чтоб увидеть душу. Мы выбираем сердцем по уму. Порой боимся на улыбку улыбнуться. Но душу открываем лишь тому, с которым и захочется проснуться.